Всем привет! Вот такая история. Попросили поменять свечи на F800 ST. Я, честно говоря, последний раз менял свечи года 2 назад. И, скорее всего, наверное, буду немножко алгоритм вспоминать по ходу дела. Поэтому в следующих видео буду выкладывать порядок их замены. Постараюсь максимально кратко. Но первый этап — это необходимо снять обшивку, потому что свечи находятся внизу. Там надо, насколько я помню, снимать аккумулятор и воздуховоды. Поэтому буду стараться запечатлять все на видео. Но так как снимаю 5.1, постараюсь, чтобы все как-то было максимально информативно. В общем, сейчас откручиваем крепление верхней панели, боковые панели.